Нью-Йорк, 1968. И ты, Дональд, тебе нравится, как я постоянно порхаю с места на место. Беверли-Хиллз, Рим, Амстердам. Вот что я тебе скажу. Я чувствую себя счастливым только на проклятом самолете. Беги, отдыхай, беги, покупай, одалживай, делай, трать, беги, транжирь, беги, умоляй, беги, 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 трать, трать, трать. И зачем? Кто придет? Старые и уставшие геи, которых ты всегда знал. Будет весело. Один мой старый друг из колледжа сейчас в городе, но он натурал, так что... Ты правда думаешь, что он о тебе не знает? Эмори, нет. Мне плевать, что делают люди, если они это делают не на публике. Это курьер из пекарни. Спроси, есть ли у него булочки с корицей. Где, черт возьми, Хэральд? С днем рождения. Ты опоздал. Майкл, ты меня убиваешь. Он опасен, когда трезв, и смертоносен, когда выпивает. Это и есть твой сюрприз? Эй, народ, пора поиграть. Нам всем нужно позвонить одному человеку, которого мы по-настоящему любили. Боже мой, Майкл, ты просто очаровательный хозяин. Кто сделает первый звонок? Если позвоните, получите одно очко. Я не буду играть. Кому бы ты позвонил, Хэнк? Мне? Если человек ответит, вы получите два очка. Я просто хотел сказать ему, что... я... Я его люблю. Если вы признаетесь им в любви, получите бонус. Кому ты позвонишь, Алан? Ты положил дружбе конец, потому что не смог смириться с правдой о самом себе. Прости. Я тебя люблю. Хэнк, зачем ты это сделал? Потому что я его люблю, а на остальное мне плевать. Я тебя предупреждаю. Неужели? Не стоит тебе меня предупреждать, Майкл. Потому что мы с тобой друг друга стоим. Если бы мы могли не ненавидеть себя так сильно. Нет ничего лучше жалости к самому себе. Ничего. Парни в группе. Мэри, забери меня домой, они спятили.